величественные и прекрасные, изображают их холсты, монументальные и опасные, на самых пиках высоты. Порой глядят с немым укором на то, что деется внизу, и первыми встречают горы, обрушившуюся грозу. К ним сосны тянутся и ели, их тропы делят на куски, в вершинах облака засели с легкой Всевышнего руки. Внизу они ковром зеленым, травой покрыты, древним мхом, но когда уж выше склоны, в массиве камня больше том. А если пилигрим усталый, забрался очень высоко, перед собой он видит скалы, уже и дышит нелегко. Да, здесь рукой подать до неба, разлившаяся красота, и необъятна, и свирепа, в молитве движутся уста. Какие древние эпохи лепили горную гряду, продлю дыхание на вдохе, пожалуй, дальше не пойду. Самим собой нужны ли споры, хоть я с упрямством и на «ты»? Беспечности не терпят горы и не прощают суеты. Любой из нас неплохо слеплен, кто смог подняться до вершин. Отсюда вид великолепен, и ты над миром, господин. Усталость пусть в ногах до дрожи, в висках стучит набатов хор. Прекрасен ваш пейзаж, художник, величие и прелесть гор.